Алло. Вот Это математика, ребята. Уже Взрослые сказали, застрели птицу. Полундра, сигнальные трусы. Вам не страшно? Самое странное начало подкаста. Все смотрят наверх и говорят, не дрочи, пожалуйста. Так я тогда сдвинусь немножко туда, чтобы не попало. Ну, наоборот, туда, чтобы точно попало. Чтобы не зацепило. А зацепит всех. Главное, кружки убери. Не знаю, ребята, насколько свежа эта идея, но... Так сложилась жизнь моя, житушечка, что у меня появилась пар сигнальных трусов. Сигнальные трусы? Ага. Ты в них какой-то знак подаешь? Нет, он их в хайке поджигает и вот так наверх кидает, чтобы спасатели пришли. Нет, я один раз случайно зашел в магазин, и это, знаете, магазин в торговом центре, короче. И я там всегда сразу говорю, не надо мне помощь. А вот оказалось, что там трусы вот черные были все, и вот в коробочке. И я еще тогда вот это вот года 3, по-моему, назад был, прям решился такой, куплю тут трусы сегодня. И покупаю, прихожу домой, а там вот эти плавочки. А ты сам типа выбрал? Да я не выбрал, они просто вот черная штука, и 3 пары написано. Я думаю, не бывает же вот этих уже... Как эти? Стринги? Ну, типа того, Ну, только типа с вот большой эти, жопой. знаешь, в 80-е, в 90-е мужики ходили, вот эти вот прям трусы. Прям трусы. Ну да. И вот, я их вот все постиралось, и они лежат до последнего, типа. Они могут месяцами, они хуёво изнашиваются, потому что я их редко Да, ношу. потому что боишься, Да. прикинь, перед И пацанами их изнашивались вообще 0. Я их просто вожу, это уже у них вторая страна, короче. И они вообще новенькие. И я понимаю, что я запустил чуть свою жизнь, когда я вот так ищу трусы, такой, нет. Ты понимаешь, что только сигналки 2 осталось, их раньше было 3, сейчас уже 2, одну просто исчезла. кто-то украл. Не знаю. Кто-то был в отчаянии. А, Или наоборот. Вот очень хорошо пошли дела, он такой, я теперь могу носить такие трусы. А ты думаешь, это знак хороших дел? Ну, Вот нужно эти быть очень уверенным в себе трусишки? человеком, мне кажется, чтобы такие трусы носить. Да, мне кажется, тебе нужно принять себя Либо уже дедом. и сказать, что ты их носишь просто когда один дома. Это прям плавочки называется. Причем не плавки, а именно плавочки. Плавочки, Плавочки. Блин, слава Что богу, в них что вы такие не носите плавки на пляже. А ты примерял их? Кого? Трусы эти примерял? Так Ну вот ты иногда так перед бывает. Я зеркалом. говорю, что вот Да. у меня, когда я понимаю, что запустился, я давно не стирал. Плавочки. да. Плавочки. И вот мне приходится, вот я вот надеваю их, и мне уже все. Это, то есть сильно бьет по мне, я сразу, у меня супер стирка, генеральная уборка дома, сигнальные трусы. Полундра, сигнальные трусы. А может быть, они тебе больше подходят? Ну, они, видишь, каким тебя энергичным делают. Может, тебе всегда в Да, них ходить? кстати, а Чтобы ты... тебя держать? Выкинуть. И я стану супер человеком. Может, Илон Маск ходит в сигнальных трусах. Всегда. Мне кажется, Санек, И тебе он надо... так сильно знает, чтобы ему никогда не сказали, сними штаны. Он в стрингах там, он прямо пиздошит, говорит, да я занят. И это объективно, все, никаких вопросов, он занят. У него еще вот эти со слоником, потому что у него вообще других нету. Поняли, какие? Со Да, слоником. и у него с ракетой, сигнальная ракета у него. Или там новогодние какие-нибудь. Да, поэтому он никак не запускается, потому что все время вниз смотрит. Ракета. Ну, надо семейники теперь обсудить, мне кажется, чтобы выйти в ноль, так сказать. Кать, носишь семейники? Нет. Да ты я знаю, что ты носишь сигнальные. А планируете, да, носить семейные трусы? Ну, там, в старости. То да, я бы и сейчас уже прикупил. Зависит от семьи. А сдерживаетесь, да? Чего? Сдерживаешься. Нет, я купил парочку, они красивые еще были, вообще красивые-красивые. Горошек. Но они Розовые? не практичные еще, я еще веду чуть-чуть. Иногда бывает активный образ, и они рвутся, они могут... Что, семейные трусы? Да, они очень быстро Вот эти рвутся. такие большие, да? Они очень быстро рвутся. Нет, они у меня почему-то вот так чуть-чуть, и так я помню, на велик залазил, и они такие... И они очень новенькие. Семейные. Блин, а почему они так называются? Потому что... Потому что мужикам похуй, если- как они выглядят, Ты наверное. готов к семье, типа. Не, Когда ты типа- уже в этих трусиках, ты готов к семье. А если батя в сигнальных Но трусах? это как бы... Это безопасность для жены.
То есть она знает, если кто-то снимет с ее мужа штаны, Реально, то... это трусики допустимые, чтобы ходить дома. Нельзя вот бате моему выйти в таких, в обтяге, чтобы Сигнальных член у него, знаешь, так выделялся. Типа прям вот... Ну да, нельзя. Ну, как будто, да. Это вообще, ну что, куда это? Но мой батек любитель сигнальных трусиков. Он трудяга. тебе. Он трудяга у меня. Цветная. Трудяга? Девушка в колесе, да, он колпошит. Блин, вообще, я хотел сказать, прикольно, Санек, что ты за трусами прям в магазин в какой-то пошел, то есть это А это круто. была спонтанная покупка. Я подумал, Ты шел, нихуя. искал шаурму. Да, тогда хорошо было дела в Польше, и я подумал, вот, я уже на этом уровне, я буду покупать вот в торговых центрах труханы себе прям такие. И вот, и первые Ой. мне сразу по башке дали. Да, видимо... А там никак не различались вот шортики и сигналки. А ты вот Никак. не хочешь разрешить официантку, Продавцу. ну вот этому продавцу позволить тебя консультанту обслужить? Нет. Вдруг тебе подберут что-то очень элегантно, что Саша тебе хочет на своих ошибках учиться сам. Вообще нет. А вдруг тебе Саша шелковый бы ещё. халатик там какой-то классный подберут? Да не хочу, что он. Ну, не знаю, что-то вот прям приятное для дома. Да я все шелковые халатики уже перемерил. Ну нет, если там есть другие посетители, другие женщины, то, наверное, лучше не стоит Вдруг заходить. Что? Мерить. женщина в примерке? Пытался... А ты чего балуешься? А вот вы... Мы про трусы закончили или хотим еще? С легкостью. А вот вы думали о том... И Джерри. Я не могу эту долгую паузу. Том. Ну вы думали о том, типа... Джерри. Да, блядь. Что, все, не хочу я тогда рассказывать тебе сама. Прости, нет, это не так не делается. Ладно. Короче, у меня бывают странные мысли, типа, а вдруг кто-то из моих знакомых убивал людей? Вот чисто по статистике, кто-то с кем-то знаком, кого-то убивал. Вы об этом не думаете? И вдруг это кто-то прям... Напротив тебя. А ты сейчас так на меня смотришь, как будто, типа, закрой свой рот. Мы же просили об этом не говорить. Кто вы? Нахуй, Мы, вырубайте мы. камеру. Катя, что за хуйня, блядь? Я не понимаю. Ну я тебе просто один раз сказал, я не надо этого носить. Ну я же... Что за хуйня? Еще Никита, блядь, ты знаешь, он тупой, ебанутся. Он сейчас просто... А у меня есть друг, убивал людей. Я думаю, как так было? Нахуя, Катя, блядь? Да, смешно, блядь, пиздец. Давайте Ну дальше. ёбнул. Никита, есть какой-то разгон? Нет, ну вот вы... Вам не страшно? А тебе не страшно? А что тебе не нравится этот разгон? Давайте пообсуждаем. Ладно, давайте поменяем просто разгон. У меня есть разгон, то есть вот мне... Вам не кажется, Не-не-не, что... подожди. Не, мне просто страшно находиться в обществе, где существуют безнаказанные преступники, которые там могли убивать людей, и вот они вокруг нас. Вам не страшно? А если человек свое отсидел? Отмотал срок. Ну так да, сказать. чисто перед законом. Я просто не верю, что он исправился. А мне- ты кто, судья здесь? Ты бог, может? Ты царь или кто ты? Ленин я, блядь! Я, блядь, Ленин! Вот мы поговорили в психушке. Втроем. Все как старые добрые пацаны. Классическая компания. Катюха, Никита, Синяк. Убийца и Помните? Ленин. Помните, у нас еще было это коронное приветствие? Коронное, да. И песня. Six pack of beer. Ага. Это коронная. Да. Отсылка. Отсыл. Бля! Так и что? Вот если бы вы узнали, что ваш друг кого-то убил, вы бы продолжили с ним общаться? Ну, я бы ему, во-первых, сказал спасибо, что не меня. А мы про людей говорим? Ну, в смысле... А если ты думаешь, типа, если он обезьяну зарезал? Не, у меня есть... Котенка, у меня есть знакомый... Бабки, вот бабки топили котят, мы все равно их любим. Ну да. Как, да, мир, блядь, дуален? А, да, типа глаза такая Черное, белое, ага. А потом пошла пирожки напекла. Да. И по 5 рублей на вокзале продает. Мне кажется... Да, ну, убил, чё? Бог судья.
Ура! Мы еще и зэков подключим в ТикТоке. Я считаю так. А они смотрят ТикТоки? Конечно, Конечно, они их снимают. Всем ворам. Хуй мусора. Да Линчи с вами уже. Да, Линчу с вами. Кидайте нам. Катюха, вы не знаете, ждуля. Хорошо вам домотать срок, чтобы вообще все гладко. Никитос тоже ждуля. Блин, мне кажется, после этого выпуска в комментариях кто-то напишет: Никита Дарон, твою жопу разыграли в Рязанской колонии. Можешь Думаешь? приезжать. Нет, не думаю, Ну, не знаю. Это только если Рифат со второго аккаунта напишет. Блин, а зэкам приходят зэковские тиктоки. Они снимают друг для друга, и у них рекомендации настраиваются. Блин, Да. думаешь, они прям снимают А тиктоки? там есть какие-то... Да, типа топ-10 этих коней. Ну, которые В передавать шахматах. из в камеру, называется конь. Коня что-то там двинуть, передать, я не знаю. И вот у них там топ-10 коней. А может, у них Леск? еще- может, еще какие-то танцы есть у них? Или свои какие-то тренды? Как это сказать? Топ-10 трендовых вещей, которые можно пронести в заднице. Поехали. Второе. Это я дно. тоже- Второе место. Кактус. Порно с животными. Катя, Да, все, извини. сейчас не так уж и часто кто-то кого-то убивает просто так. Да? Да. Обычно это задел все. Че, блядь, тоже 20 Ну, рублей жалко было дать. Шанс Попроси уже крайне мал. И у тебя, типа... Хотя, вот если просто знакомые какие-то отдаленные, вот на вечеринке познакомилась, там, может быть, половина убийц. Так что тебе лучше дома сидеть. Там хотя бы только один убийца, твой сосед. Понимаешь, о чем я? Нет. А ты врубайся уже потихонечку. Мир не так, не розовый. Вот как у меня Рокки фон. говорил. Ладно, не хотите... Не, я хочу. Не, ну у нас много Кого-то странных убить. людей, у всех есть какие-то странности. Убить человека — это тоже как бы странность. Особенность. Ну, Особенность. девиация. Чувак, сейчас говорят особенность. Нет, говорят, убийца ебаный. На петушарню пойдешь. У нас так говорят. Где у вас? Петухов резать? И я петушок, это в Reels. Cancel. Это моей братве из Бронкса. скиньте. Этого выпуска, кстати, не будет целиком, он только в пупах выйдет. И Кизару сюда подключите на. Ты сразу ко всем обращаешься? Да, Ты есть? да. Обратись тогда еще к Республике Татарстан. Блин, а в Татарстане монголов любят? Монголов? Ну, типа, Ну, они они такие, ж- йоу, братка, помнишь? Да, да, они же йоу». были братишками. Помнишь? Ну да, можем Помнишь, мы- повторить. Помнишь, да. мы вайбили, а помнишь, как мы Тысяч- слайдили, да? 1200, 1400, можем повторить. Не, ну я думаю, что они... Что это тоже воспринимается Они как- потом отсеялись как-то? Как они разошлись? Разошлись? Там Да. Поссорились нация- тоже? А они так и назывались в то время, типа? Мне кажется, нет. Татаро-монгольская ига. Не, мне кажется, это называлось... Они говорили, мы татаро-монгольская, ты слышишь Нет. себя? Мне кажется, Мы, они... да, мы смерть и ужас, они говорят. Так они на этом и рассорились. Они хотели... Монголы хотели быть монгол-татарским игом, а татары хотели быть татаро-монгольским игом, и все. И там потом... А я хотел быть игогом. Я птичку убивал, стружбайки. Я убийца, да. Вот. И это было оцепенение. Детское такое. А что за птица была? Попугайчик чей-то? Нет. Так, Кать, На спокойно. веточку прилетело. Воробушек? Что-то такое. А зачем ты ее убил? Вы ее съели хотя бы потом? Я не знаю зачем. А зачем? Откуда было ружье? Взрослые кстати? сказали, застрели птицу. Воздушечка в частном доме. Была воздушечка. Блин, это со всеми такой... Меня просто тоже... А, мне дед я давал. же ходил, стрелял на заднем дворе. И прилетел, и подумал, ого, какая мишень, кайфово. Убил и так испугался, что вот это в секунду, типа, и убежал, и все. Блин, То есть блин. ты наш убил и скрылся с места преступления, я правильно понимаю?
А что? А ты кто-то видел, что ты ее убил? Не думаю. Я видел, как пацаны после дождя растаптывали лягушек. Вот это Растаптывали вот вообще лягушек? очень странно было. Я думал, я тогда еще думал, Как можно растоптать лягушку? Она уже быстрая. нет, на асфальте вот прошел дождь, и лягушки там выпрыгнули. То есть А это кто первый деревня. скажет про надувание лягушек? Я не надувала лягушек. Я тоже не надувал. А, Хочется надуть теперь? Сидишь такой. Но это какая-то магия же, нет? Что? Надуть лягушку? Ну да. Ну, как шарик. Ну, то есть, когда вот ребята ей что-то засовывают, какую-то вот эту тростинку, она что, так сильно сжимает что-то? Мы все еще про лягушек говорим? Да, почему воздух не выходит из нее? Почему она надувается? Возможно, Ну, она может быть, у пукает. нее там... вот Это так математика, ребята. всё- Да? 3 класс. Погоди, ну если в тебя сейчас насос в рот засунуть, он тоже не будет у тебя выходить никуда, этот воздух. Че, Санек, думаешь, надуется? Вот так прям взлетит? Вот Это так математика, ребята. всё. Это мой сон, да? Не, поздно, это мой сон. А зачем ты Найди здесь? себе другой. Тогда давай я тебе буду сниться, и я Сынки ебаные. в красном пальто, если что, сейчас должна быть. А? Что сынки ебаные? Ну, типа, мой сон. Мой сон. Сынки ебаные, я сказал. Мой сон. Вы привели тут сынков ебаных. Чьи сынки, блядь? Вы не понимаете до сих пор? Вот Это так математика, ребята. Нет у вас такого, что вот имена? Дайсон, Они- например. Да, вот они... Ну, смотришь на человека, и ему имя как будто вообще нихуя не подходит. Да, я часто перепридумываю имена знакомым. То есть есть... Ты хочешь, чтобы мы тебе придумали новое имя? Нет, вот Никита меня- ебаный. Вот меня вообще устраивает мое имя. И я в последнее время нахожу... Мне попадаются разные Никиты, и я такой, ну это не Никита. Это еблан какой-то. Это точно не Никита. У тебя должен быть ник Ита. У тебя ник Ита. Типа. Понял? Вот Это так математика, ребята. Ита ты теперь. Ита. Я Ита. Ит. Это мы... Саш, я просил мой трансгендерный переход не обсуждать на подкасте. Ник. Нет, тебе тоже не очень подходит ник. Никита. Какое имя мне подходит? Уничтожитель. Ник уничтожитель. Ник Уничтожитель 2000. А ты какого года? 99. А чё молодишься? Почему? Какой 2000? Может быть, ему... Ник Род. уничтожитель 1999. Ты бы блин. мог сойти за какого-то чувачка типа Робби. Вот так. Робби. Блин, круто. Или... Дэниел. Как? Дэниел. Дэниел, блин, круто, что вообще вот такие вот имена ты мне подбираешь. Хорошо не Вов. То есть меня вообще Вовой хотели назвать. Да? Да, и у меня крестная вмешалась. Она когда узнала, что типа я уже рожался, прям, Она вот так сказала, а вы забежала? как называете? Они такие, типа, Вова. Как? Вова. Такая, Я такую чего, хуйню блядь? еще и с Мне Вовой такой крестить не крестник буду. нахуй не нужен. Какой Вова? И у меня мама с папой почему-то согласились на смену имени. Она прям вбежала, как в церковь, такая, я против. Я думаю, да, она зашла. Остановитесь! Никто не рожает. Мы все еще про лягушек говорим. Да. Ну, мы же... Все, я? Че вы? Так, реально? Ничего больше сказать не хотите? Это ты, Сань? Ух, А? я Санек. Почему? Как, кстати, что мы все тут. Стендап-комик. Ха. Почему? Нет денег. Стендап-комик. А-а-а. Так, Санек разряжается, по-моему. Мы его не поставили. У нас осталось минут 30, он полностью разрядится. Так. Вот знаете, когда при расставании
говорят. Береги себя. Ну все, давай, береги себя. Ну, то есть, человек думает уже где-то процентов на 50, что, возможно, не встретитесь. Это я сейчас... Можно я быстро вкину? Я вспомнил, кто в моем детстве постоянно говорил «береги себя». Кто сейчас в тюрьме сидит? Не, ну там связано. Не, Вот Леонид в тюрьме Каневский. все слышали «береги себя». От мамочки, от учительницы в школе. Они всегда такие: ой, все, давай, Володька, береги себя. О. Да все нормально. Мне казалось все детство, знаешь, Леонид Каневский говорил в конце «берегите себя», но перед этим он в каждом выпуске говорил, что рассказывал про маньяка, и в конце выпуска он говорил, его посадили в 1980 году на 30 лет. Кстати, через 2 года он выходит. Берегите себя. Я всегда в детстве... Заканчивалось. И ты просто обоссанный 8-летка такой. Я не пойду на улицу больше. Они же еще и год это монтировали. Да. Может быть, для них, может, этот маньяк уже вот. А, кстати, слышали когда-то такое выражение «укуси мою какашку до крови»? Это какой-то знакомый маньяк тебе рассказал. Я тут хожу, у всех спрашиваю. Я не слышал, Саш. Тоже не слышно. А ты слышал? Но это забавно, да? В каком Не знаю. смысле? Но ты считаешь это забавным, чтобы сейчас говорить? Да. Считаешь, это забавно, что ты перебил Катюху, чтобы вот это вот сказать? Ее никуда не всунуть, вот эту штуку. Катюху? Нет, какашку. Тогда зачем ты Там её была повторяешь? кровь, и просто я быстро уже накинулся. А что Быстро значит? Что это значит вообще, укусить какашку до крови? Ну, ты издеваешься над человеком. Ты говоришь: а укуси мою какашку, и он начнет жрать твое говно, блядь. А ты вот, Санек, в школе был кем? Тем, кого булили, или тем, кто булил? А у нас как-то не булило. Ну, вот я всегда думал, если мне Всё кажется, пытался, что не пытался. булилось, то что это, я булил? Но вроде нет. Ну вот были случаи, когда ты там закрывал в туалете кого-то? Нет. Ну, только если мы все смеялись. Только если все смеялись, кроме этого чувака. Нет. А, он тоже... Только, ну, друзья, Блин, вот как ребят, ну зачем вы меня С Никитой, закрыли? типа, если бы я там Никита, и мы так брыкаемся. Блин, просто, вот да. я когда вижу в каких-то американских... В американских сериалах они все время друг друга в толчок башкой молкают. Ой, это вообще же, это вверх. Да, и- это ужас. Но вроде нет. Блин, ну я помню, что были какие-то эпизоды. Вот. Как я вот так... Нет, даже не от меня, а вот что какой-то девочке кто-то в школе накидал говна в рюкзак. Говна прям? Вот, да, это как бы буллинг же. Но это же сильный. надо посрать свое говно, отнести, положить в Ну, рюкзак. там можно на палочке принести. На палочке. Блин, ты- на палочке это очень опасно. Да, ты его уронишь, скорее всего. Реально. Говно на палочке. Говно на палочке это опасно. Блин, от фразы «говно на палочке» так детством пахнет. Ну, честно, как-то так уютно. У нас еще были какие-то девчонки, которые... У них была крылатая фраза «И чё теперь срать стоя?» И я никогда не понимал эту фразу. Спать на потолке. Неудобно спать на потолке. Так не спи, блядь, на потолке. Так это нереально просто. Неудобно. Но я бы хотел, кстати, чтобы мы себя на скотч попробовали как-нибудь к потолку на скотч прикрепить. И что будет? Да просто разобьется, скорее всего, человек этот. То, Ну, что я я- просто очень высокую кровать и как бы под Не, а на прикинь, потолке. Ну, ты как бы на потолке спишь и на матрасе. прикинь, ты заходишь к какому-то челу в гости, потом смотришь, а там Никита... Он придавил тебя к Не, потолку. а там Никита на скотче такой... Помогите. И я такая: это Никита. Тише. Не, у тебя рот еще будет заклеен. Я вот- Бля, это как я видел ТикТок с отрывками фильма, где чувак переодел какого-то своего друга в костюм собаки. и Да, вы заставил слышали его жить там. формулировку? Я видел ТикТок с отрывками фильма. Ну, то есть, все уже. Пизда нам. Что там было в этом отрывке? Там был фильм про чувака, который позвал к себе девушку, и вышел чувак в костюме собаки. Прям в очень, типа, похожем, но было понятно, что это не собака. И он ее там держал, и хочу посмотреть этот фильм. Вот сейчас вспомнил. Да, я Может, запуталась.
Все норм дело. Вот Санек, мне кажется, Санек похож на человека, который может быть чел в костюме собаки дома. Чел в костюме собаки? Да, а мне кажется, ты можешь быть челом в костюме долбоеба на подкасте. И где он не прав? Мне так неудобно. Блин, Санек, давай твою группу сыпался. обожателей увеличим и скажем еще, что я гей. Что потом в ТикТоке. Это не надо говорить, это... Берегите себя. Я недавно прочитал новость, вот битцевский маньяк. Битцевский же он назывался, наверное, да? Он Убийцевский. недавно... Убийцевский. Он недавно... Потомственный. Он просто стал маньяком, потому что у него такая фамилия была. Он такой, я, наверное, маньяком буду. То есть он сидит уже лет 15, по-моему, 20, и он недавно зачем-то еще рассказал про 10 убийств. Я вот подумал, он... А что? Ну, типа, ему просто скучно стало? Да просто уже там так выпендривался, наверное, что уже запизделся. Пришел какой-то молоденький, у него было 37, у молоденького 43. Я говорю, у меня. Да. Не, ну есть же тема, что они как бы хотят, чтобы их... Считали Что, могущественными. вошли в историю? ну, и ничего-то они хотят. Не, И ну поэтому они вот дураки. Ну, нет, это же... сколько там всегда? что? Дураки. Блин, круто, Саш. Мне нравится, что ты умеешь прям подобрать слово какой-то ситуации или какому-то человеку. Вот Это так математика, ребята. всё. Бицепс, не, но он там, скорее всего, он просто держит в себе какие-то козыри, периодически, может, раскрывает какие-то еще убийства. А зачем? Да нет, а может ему кайфово в тюряшке. Там Да. пацаны его Он же там дрюнят, не убивает. его кормят. Сишки нет дадут. Но это опять... Хорошо, что ему мешало на свободе, блядь, так Там же жить? пацаны не дрюнят законно. А только в тюрьме можно Не дрюнить. Да. Дрюнить чела можно только в тюрьме законно. Дрюнит, Почему-то так сложилось в обществе. что там... Что там у них законно это, блядь. А выходишь, как будто ничего не было. Ой, кто, я? Выходит, Шамир-то другой. Кто? Меня? А, это ж петуха я дрюнил. Нет, ну вы чё, блядь? Он же подметал. Все уже. Пизда нам. Ага, так ты ж чё? кого-то- Конечно, ну а чё ему вот выходить? Так, ну понятно, он уже сидит такой, это мне опять убивать, я уже и не помню. как Не, на работу, прикиньте, вот ты вот так 20 лет, у тебя уже все налажено, ты вот так просто пиу-пиу-пиу-пиу. А ты бы вот на зоне, Санек, как бы себя вел? Как малафья ебаная. А давай выберем одну зону и отправим мужикам 1000 рублей на сиги. Да пошли всё. они нахуй. Давай снимем... Нахуй мне какие? Отправь мне 1000 рублей. Не, ну если там хорошие мужики Да сидят. какие хорошие Ну мужики там сидят, Яша на забудь. корешке. Блин, прям Санек жестко не собирается на зону. Он прям уверен, что он не попадет. Не, ну просто чтобы у нас не было недопонимания с ними, они же тоже когда-нибудь выйдут. Пусть выходят А мы уже как бы... Выходите, мужики. по одному. Выходите, мужики. Выходите, ради бога. Мама ждет тебя в сети. Блин, ребят, ну зачем вы меня закрыли? Вот, то есть... А вот вы бы что выбрали? Всю жизнь быть очень жирным, которого вот так руки нужно поднимать, или отсидеть 15-ку? На жесткой тюрьме, где еще и петушат. О, не, жирно. Не, жирно. Бля, прям петушить. А вот руки тебе ты не можешь сам даже подняться. Похуй. 15 лет. А вдруг там кайфово? Нет. Нет. А можно меньше? Что меньше? Чего ты торгуешься со мной? Ну, а если я буду всех... Ну хорошо, Если меня будут петушить, я хуй еще буду сосать. Может, 14 лет. хорошо, Никит. Мы договорились на 14. Ты можешь 30 минут часто сосать и не сидеть вообще. Как тебе такая идея? Но при условии, что ты не сможешь поднимать руки. Не, все будет нормально, короче, все нормально. А в теории мы Это же третий можем вариант. договориться с какой-то конкретной тюрьмой. У них же есть час, когда показывают телек, чтобы им вместо новостей показывали там Линчи. И
И что? И меня петушили в это время. Вот так брали за эти длинные волосы. У меня еще усы отрастут так. Как за ручки, блядь. Ну, если мы же не будем потом тур по этим тюрьмам делать. Мы просто Блин, я станем хочу. кумирами. Может, мы их вдохновим на что-то? Не, На мне бунт? кажется... На что? За психологическую пытку? Почему? Да они поле чудес там сидят, смотрят. Ну, а чем, Вечерами вот так. а чем мы не поле чудес? Погоди, откуда ты знаешь, что они смотрят «Поле чудес»? А в тюрьме сейчас макарошки. Через 2 часа поле чудес. Вообще кайф. Звучит круто, да? Реально, У меня как в сейчас ни детстве. макарон, ни поле чудес. Там курить вот так можно. И опять же мужиков ебать. Как за ручки, блядь. У меня ощущение, что у нас все разгоны вокруг смерти строятся. А все строится вокруг смерти, Никит. В жизни. Все от страха смерти. Мы этот подкаст записываем. Смерть коммунизма. Есть начало всему. Так считаешь. И конец всему здравому. Так считает Никита. Коммунизм, я считаю, круто. А ты как считаешь? То есть ты Я говоришь. говорю. Допустим. Что вегетарианцы, Я говорю, что вегетарианцы. они вообще на Вообще я всех говорю, достали. кто вегетарианцы, потому что все-таки я их чуть-чуть уважаю. Это я, получается, неуважительно. Ты, как обычно, в ТикТоке будешь Извиняться перед да, мужиками. перед вегетарианцами теперь. Блин, вегетарианцы клевый чел, я не знаю, про что ты, Катя. Успокойся уже. Заднюю дал, да? Потому что ты монтируешь. Да, Ну что, скажи слово. морковь. И ты, Анал. меняй. Ну реально. Вагинал. Никит. Любое слово. Да? Тарталетка. Морковь и тарталетка, да? Да. Как давно вы ели тарталетки с морковью? Я достаточно давно не видела тарталеток с морковью. В 2002 году. Тарталетки, это какое-то отношение к тортам имеют? Или нет? А это летние маленькие. Морковный торт. Вот Это есть маленькие такое? Давай торты. я тебя Летние, чуть-чуть поработаем летние, все-таки. летние, Блять, понимаешь? комедиантами, ебаный ваш рот. Алло, Алло. ты слышишь, я говорю? И они уже... Нет. Тарталетки. Они летние. С 3 минуты, блядь. Но почему мы их едим Ебошься. зимой? Тарталетки ебаные, блядь, с морковью. Я вас умоляю, разъебите их. Стрелять по ним из лука? Тарталетки! Что ты хочешь, чтобы вы слышали? Что? Я не знаю, торты. Давай, цепляйся. Морковка. Снеговик, я не знаю. Саня, а ты что думаешь, мы взорвемся, если... Да. Не надо. Кактус, давайте схватим. И хочется и колется. Это про эту хуйню. Если бы этот подкаст был тарталеткой... Если был бы блюдом, он был бы тарталетки с морковью. Это, мне кажется, выпуск будет называться «Тарталетка с морковью». В тарталетку с морковью этот выпуск. В тартарары, вот знаешь вот это вот? Так, подождите, со своей пяткой поосторожнее. Я чуть-чуть. Да ну, что происходит? Подождите, я просто сейчас вдруг Да твою мать! О, блядь! падать. Так рад, что ты оказался сверху.